Добрый день, уважаемые слушатели, спикеры Аманда и Магда. Сегодня у нас 6 февраля, и мы начинаем серию вебинаров о подростках, живущих с ВИЧ. Серия вебинаров проходит на онлайн-платформе «Центр знаний». Пока все подключаются и мы тестируем присутствие Аманды и Магды, я немного расскажу о нашем первом вебинаре. Это первая из 3 запланированных встреч. Называется вебинар «Формирование самостоятельности и расширение возможностей и потенциала подростков, живущих с ВИЧ». Его авторы, как я уже сказала, Магда Конвей и Аманда Эли из Детской ассоциации по ВИЧ. Аманда и Магда имеют большой опыт поддержки подростков, живущих с ВИЧ, включая вопросы стигмы, объявления диагноза, приверженности, АРТ-терапии, целостной поддержки здоровья и социального благополучия подростков и их семей. Эти вебинары основаны на результатах исследований и финансируются совместной инициативой по обучению и исследованиям в области ВИЧ среди детей. Организаторы вебинаров ЮНИСЕФ и инициатива по перинатальной профилактике СПИДа. Итак, первый вебинар посвящен теме формирования самостоятельности и расширения возможностей потенциала подростков, живущих с ВИЧ. Сегодня мы поговорим о профессиональном понимании и о практических подходах, которые помогают молодым людям развивать навыки жизнестойкости, уверенности и эффективности. Вы можете задавать свои вопросы в окне чата, это левый нижний угол, как вы видите, или присылать нам на email, его я тоже напишу. А Магда и Аманда, вам слово. Hello. Hello. It's definitely working because this is going on. Да, мы вас слышим. Пожалуйста, вы можете начинать презентацию. Управление слайдами внизу по стрелочкам. Okay. Yes, хорошо. Okay, so good morning everybody. Доброе утро всем. So this is Amanda Это Аманда говорит from the Children's HIV Association. из ассоциации Детской ассоциации HIV. And myself and my colleague Magda are going to be delivering this webinar this morning. И я и моя коллега Магда, мы будем вам представлять сегодня этот вебинар. The first of a series of 3. И это будет один из 3 запланированных, which is building on the training program that I think most of you perhaps have attended before on developing care and support for adolescents living with HIV. И этот вебинар сегодня он основан на программе, с которой вы, я думаю, уже знакомы. И она именно основывается на применении на практике знаний по подростковым проблемам с HIV детей. So this first webinar is going to be looking at how we build empowerment and support the autonomy of adolescents living with HIV. Итак, этот первый вебинар мы будем говорить о том, о формировании самостоятельности и расширении возможностей и потенциала подростков, живущих с ВИЧ. And we're going to look at what it means to ensure children's rights. И мы будем говорить о том, что это значит, что мы обеспечить права ребенка. What does empowerment mean in practice?
что значит расширение прав и возможностей на практике. And through the use of a case study, how particular approaches and tools help support this approach. И как мы будем говорить уже о конкретных, на основании конкретного примера, о практических советах и инструментах, чтобы поддержать данный подход. So we're building on the themes that we explored in our training course, if you attended that before. Сегодняшняя информация основана на теме, которую мы уже представляли ранее в курсе, через курс, который многие посетили. And initially, I think it's helpful to acknowledge that childhood doesn't mean one thing. И для начала это очень важно понимать, что детство это не значит что-то вот одно. And we know that childhood experiences are very much based in their context. И мы знаем, что различный опыт детства у людей, он разный. And the experience of being a child can mean very different things depending on where that child is living. И опыт вот именно детства, он очень может быть разным. И в зависимости от того, например, где проживает ребенок. And this leads to adults having very different ideas about what children should be doing. И это все приводит к тому, что у взрослых тоже есть различные мнения и идеи по поводу того, по их представлению, что вот ребенок должен делать, что-то. But when we're talking about a child rights approach, но когда мы говорим о подходе, основанном на принципе прав детей, what we're really talking about is efforts to ensure there are some universally agreed standards by which children should experience their childhood. Мы говорим о том, и мы должны думать и практически применять именно те стандарты, которые в международном поле они согласованы о понятии детства. And the United Nations Conventions on the Rights of the Child is the important declaration which identifies what we mean by children having rights. И основные принципы Организации Объединенных Наций о защите прав детей, вот это именно те принципы, на которые записаны, на которые мы должны тоже основывать свою работу. And it aims to achieve this in all the diverse cultural contexts in which children live around the world. И цель такова, чтобы стремиться достичь этих целей во всех самых разнообразных самом культурном окружении в мире, где проживают дети. And there are three key areas of duties which are placed upon adults. И на взрослых ложится обязанность, и есть вот три основные области, обязанностей взрослых. Which it's important to fully understand if we want to ensure we are adopting a child rights-based approach. И это очень важно понимать эти обязанности для того, чтобы понимать их достаточно глубоко, чтобы именно наш подход к детям, к их правам, он был правильным. So you can see on the slide here the duties to protect from harm. Как вы видите уже на слайде, это значит, мы обязаны обеспечить защиту от вреда. The duties to provide for basic needs. Также обязанности обеспечить доступ к основным потребностям. And this third duty to ensure participation is what we're going to be really
thinking about a lot in this webinar. И последняя наша обязанность – это обеспечить привлечение активного участия. Вот об этом мы будем говорить очень много сегодня в вебинаре, в течение вебинара. Because it's in this duty to ensure participation that we are able to achieve empowerment and autonomy for young people. Именно вот через это наша обязанность, через привлечение и активное участие мы можем достичь расширения прав и возможностей молодых людей. And it's important to acknowledge that there can be tensions between these different rights. И тоже очень важно понимать, что могут быть такие напряженности между вот этими тремя правами. That sometimes our duties to protect children from harm can be in conflict with the duties to ensure the participation of children. Потому что иногда наша обязанность обеспечить защиту может быть не совпадать со следующей обязанностью, то есть обеспечить привлечение и активное участие. And we'll look at that more when we look at the case study later, but about how sometimes what children want we may not feel is in their best interests. Мы будем немножко больше об этом говорить, когда будем рассматривать конкретную ситуацию, потому что не всегда, например, что ребенок желает, это не всегда является его, для него пользой. So it's just to acknowledge briefly that, as a result of this declaration, we know that our health and social care provision is very influenced by a child rights-based approach. И что мы знаем о том, что как основа для этой декларации, основами являются организации здравоохранения, социальной помощи, и они влияют на то, чтобы это внедрить вот именно в жизнь эта обязанность, это право. As a result, we have children and young people taking leadership roles in organizations and often having political representation. Как результат этого многие часто бывает, что и много детей, молодых людей, они занимают для этого роли в организациях и представительствах многих стран. And in all the countries that have ratified the UNCRC, national laws will have incorporated these principles of children's rights. И во многих странах, которые ратифицировали Конвенцию Организации Объединенных Наций о правах детей, они интегрируют уже принципы заложенные. So what we're really suggesting here is that all professionals have a duty to think about how they can better assure children's rights. И мы говорим именно о том, что каждый специалист, работающий с детьми, на нем лежит обязанность именно такого подхода, чтобы убедиться, что права детей, права детей защищены. So what does it mean for you? It means that the child's interests are always the focus of your concern. Итак, что же это значит для вас? Это значит, что ребенок всегда находится в центре вашего внимания. It means that you need to make sure children's voices are heard and that those voices inform the decisions that are made about them. И это значит, что нужно убедиться в том, что ребенок всегда выслушан, его мнение, прислушиваются люди к его мнению, специалисты, и принятые решения, они именно на основании этого принимаются. It means that all children have these rights. Это значит, что у всех детей это права, есть эти права. And that health is included as a specific right for children and
This includes information that children need to support their health. И опять же, говоря уже о здоровье, это также входит в права ребенка, то есть ребенок, он имеет право на все наилучшее, что касается и принятия решений о своем здоровье. So what we're doing here is we're thinking about children as capable human beings. They have knowledge, they have skills, and that we want to empower them to use these things. И мы здесь говорим о ребенке и видим его таким и знающим, и компетентным, и способным. И именно поэтому мы говорим о расширении прав и возможностей, то есть чтобы у него были эти полномочия. It sounds very straightforward, but it can be challenging because это звучит достаточно просто, может быть, звучит, но иногда это достаточно проблематично бывает. We all have personal values and cultural beliefs that shape the way that we work. У нас у всех есть личные ценности и культурные ценности, и они влияют и определяют во многом нашу работу. How children are seen in our society. И определяет, как мы в нашем именно обществе мы смотрим и воспринимаем детей. We also have institutional cultures and authority structures. У нас также и присутствуют нормы в учреждениях и культурные структуры власти. And that can mean there are increased barriers to ensuring children participate and have a say in how they receive the services or the care from that organization. И вот эти все такие препоны, они могут быть именно барьером, когда мы говорим о том, что да, нужно прислушиваться, выслушать ребенка и чтобы он участвовал именно во всех процессах касательно его. And being reflective about these issues is very important. Thinking about your personal values, the kind of organization that you work in, is going to be important to identify and understand where there are barriers. И в данном случае очень важно что подумать и иметь понимание обратной связи и рефлексии, то есть думать о том, анализировать эти общие ценности, организационные ценности и идентифицировать вот эти барьеры и какое это имеет влияние в моей конкретной работе. And we're suggesting that there are particular approaches you can use to help you ensure you are focused on the child as you're. Также мы убеждены в том, что есть определенные подходы, приемы, которые мы можем использовать, чтобы убедиться, что ребенок остается в центре вашего внимания. And we're going to talk more about these aspects. И мы поговорим чуть больше об этих аспектах. Just for a moment, we're thinking here about the empowerment and developing autonomy in adolescents who are living with HIV. И сейчас вот на момент мы говорим здесь сейчас о расширении именно прав и детей, которые проживают с ВИЧ, подростков. And we can question why this particularly matters for this group of adolescents. И вот мы можем тоже задать вопрос такой, а почему это особенно важно именно для этой группы подростковой? So these are adolescents who will have lifelong HIV. И у подростков, в группе подростков, которые столкнулись с тем, что они будут уже жить с этим диагнозом ВИЧ. We would argue that they need to be able to develop a positive relationship with their HIV.
И мы основываемся и как бы стремимся к тому, чтобы достичь и помочь им все-таки такое положительное отношение развить к ВИЧ. And, you know, what we want to achieve for our patients throughout their lives is good health and good social well-being. Что мы хотим, чтобы наши пациенты, они достигли и в своей жизни, это чтобы у них было хорошее здоровье и благополучие. And if we think about what good health requires of them, they need to have good self-efficacy and good self-care. Чтобы достичь хорошего уровня здоровья, им необходимо и самодостаток, и самопомощь. And for their well-being, they need to have good levels of confidence, of self-esteem, and have positive aspirations for their future. Для благополучия им необходимо именно развить и стать уверенными в себе, положительная, чтобы не было положительная самооценка и надежды и цели на будущее. So this is why we argue that empowerment is so important for this particular group of adolescents. И вот поэтому мы и подчеркиваем, что расширение возможностей и прав это особенно важно для этой группы подростков. We don't want to be waiting until they're adults before we can achieve these things. Мы не хотим ожидать того момента, когда они уже станут взрослыми, для того, чтобы начать и достигать этих целей. We would argue that it's never too young to start, and it's about starting as you mean to go on. И мы утверждаем то, что нет того возраста, когда ребенок не будет слишком маленький, чтобы начать это движение, и тогда, когда уже начато это движение, надо идти вперед. So, we're talking about a way to empower adolescent patients by ensuring their participation. И мы говорим о расширении возможностей подростков благодаря тому, чтобы... And this ladder is a tool that you may find useful to assess yourselves how you engage your young patients in their clinical care. То есть, собственно, что они должны участвовать, поддерживать собственное это участие. И вот как раз эта лестница, она показывает, что куда надо стремиться и в каком направлении, чтобы поддерживать молодого человека. And you can see at the bottom of the ladder we have the rung called manipulation. Вот видите, в самой нижней части этой лестницы находится манипуляция. This is where adults are really completely controlling the service. В такой ситуации это взрослый человек, он полностью держит под своим контролем все, что происходит. And as you move up the ladder, you'll see there's increased involvement of young people. И когда мы двигаемся выше по этой лестнице, чем выше, тем больше молодой подросток, он начинает участвовать во всем этом процессе. But in the green area, there's not really any empowerment. Но вот именно в этой зеленой еще части расширения и таких прав, возможностей нет. This is where, you know, there's the term decoration, which is quite a nice way of describing how young people may be, say, for example, invited to a meeting. Например, вот здесь мы используем такой термин, как декорация, то есть когда молодой человек, он только приглашенный, не является на какое-то определенное собрание. But they don't have any real say in the decisions that are made. Но он является декорацией только, и он не участвует, и он не имеет возможности сказать и принять участие в решениях.
So adults are still, it's all adult initiatives that are being implemented. Вот в этом еще случае это только все инициативы взрослого, они принимаются и потом также используются. So as you move higher up the ladder, you'll see how increased participation of young people is identified. И когда мы движемся выше по лестнице, мы видим, что чем выше, тем больше молодые люди участвуют в этом процессе. So you can see at 5, adults are still making decisions, even though young people are being consulted. Например, номер 5 – это тогда, когда взрослые по-прежнему принимают решения, но уже они консультируются с подростками. So this sort of talk could really help you carry out a team assessment, for example, on how much attention you are paying to the views and wishes of your young patients. Ну вот это такой как бы критерий, на который вы можете также, где вы можете использовать в проверке коллег, и когда можно спросить, насколько молодой пациент участвует, и что вы вот узнали от этого молодого пациента, вот что он думает. And you see right at the top of the ladder the sort of high goal of participation, if you like. А вот уже на самая высокая точка этой лестницы, это уже самая высокая цель. Is young people are taking the initiative. И тогда, когда инициатива исходит от молодых людей. And decisions are made in partnership with adults. А решение принимается в кооперации с взрослыми. And it's helpful to think maybe of the range of opportunities there could be to create greater empowerment of your young patients. И тут можно... The range of opportunities that may exist to create the empowerment of your young patients. И тут и существует достаточно много возможностей, чтобы именно создать вот это расширение возможностей и прав молодого человека. And thinking about that outside of the individual patient's clinic appointment. Подумать об этом как о чем-то, что происходит вне именно клинического визита молодого человека. Can you consult with your patients on their wishes, their needs? Можете ли вы проконсультироваться, узнать о потребностях, желаниях вашего пациента? Their ideas? И его мыслях. Perhaps involving them in the development of resources. Его идеях, а также, например, совместное привлечение его к развитию ресурсов. Are there opportunities for leadership? Возможно, есть какие-то возможности, что вот он в чем-то станет лидером. And peer mentor programs. И также психологические программы, которые связаны вот именно с его же сверстниками. All of which increases their empowerment. И вот это все тоже оно именно расширяет их права и возможности. And this is just a slide again to highlight some particular tools which can be useful. Следующий слайд, чтобы подчеркнуть, какие именно инструменты могут использоваться. And in a moment, Magda is going to run through a case study with you using these tools. Вот сейчас вот через короткое очень время Магда вам покажет именно конкретный пример, как можно уже использовать вот эти инструменты. So the clinic consultation checklist. Это проверочный лист при посещении. Means the adolescent leads the consultation and decides what topics are covered. В таком случае именно подростки, они как бы лидируют в течение этой консультации, и они
убеждаются в том, о чем, какие темы уже были, например, или проговорены. The holistic assessment and a clinic screening tool Например, следующее — это всесторонняя оценка. Helps to ensure you understand more widely the aspects of that child's life. Вам поможет убедиться, что вы сможете получить уже более широкую картину обстоятельств жизни ребенка. Through which they can identify what are their priorities. И благодаря чему они могут уже идентифицировать свои приоритеты. And motivational interviewing, which hopefully you've come across before. И мотивационное собеседование, это, возможно, вы уже с этим сталкивались раньше. Is very much focused on a communication approach. Оно в основном базируется на коммуникационном подходе. Which is non-judgmental and aims to empower people to make their own behavioral changes. Когда не производятся никакие какие-либо оценки, но поддерживается инициативы человека и прийти и принять какие-то решения к изменению, самоизменению. And this is just a little quote to remind us what we are hoping to achieve. И это небольшая цитата о том, чтобы нам просто напомнить, к чему мы стремимся, в надежде достичь этого. So I'm going to hand over to Magda now. Теперь я передаю слово Магде. Здравствуйте. Apologies, I pressed the wrong button. Я очень извиняюсь, я нажала не на ту кнопку. Добрый день. From England. Из Англии. I'm going to spend the next 20 minutes В ближайшие 20 минут я буду говорить о том, trying to put into practice demonstrate how we can put some of these tools into practice. Чтобы продемонстрировать, как применить эти инструменты на практике. So I'd like to introduce you to Elena. Я хочу, чтобы вы сейчас познакомились с Оленой. She's 15 years old. Ей 15 лет. She was born with HIV. Родилась она с инфекцией ВИЧ. Her mother died when she was 3 and she's living with her grandma. У нее ситуация такова, что мать умерла, когда ей было 3 года, и она воспитывается бабушкой. Until the age of 11, Elena had very good adherence, always took her medicine. До 11 лет Алена регулярно все соблюдала очень хорошо и принимала всегда медикаменты. But since then, you've been very concerned about her, that she hasn't been taking her medicine. Но после этого случилась такая ситуация, и проблема в том, что она не принимала медикаменты. And it's now hit a critical point where she has a CD4 count of under 50. И вот уже мы сейчас конкретно уже критический момент, когда у нее CD4, это значит меньше 50. You're also really concerned that she's possibly sexually active. Также есть предположение, что, возможно, она уже живет половой жизнью. Because of certain things that she said. Основываясь на некоторых моментах, которые она говорила. Okay, so I'm going to take you through different tools. И теперь я вам покажу вот эти разные практики. And if you've been on our training course, then you will have some of these tools. Если вы уже ранее участвовали в наших курсах, тогда у вас уже будет информация в наличии об этих практиках. Although I appreciate that we've been developing our course as time's gone by, so you may not have seen some of these. Но мы тоже понимаем то, что время идет, и мы развивали свой курс, и, возможно, кое-что будет новое.
I'm hoping that we've got them all in Russian so that we'll be able to send them around after the webinar. И опять же, у нас все это есть уже на русском языке, и мы сможем это все прислать. So first of all, we have Elena in the waiting room. Ну, для начала Алена находится в комнате ожидания. And here is a clinic consultation tool that was developed by some young people in the UK. И вот эта вот практика клинической консультации, которая была основана и развита благодаря вкладу молодых людей в Великобритании. Which you can just give to all your patients in the waiting room. Этот listок, эти вопросы ваши пациенты могут уже получить тогда, когда они находятся в комнате ожидания. And they can read each question, they can read each section, and they can tick whether they would like to talk about this in their consultation with you. И тогда, ожидая, они могут прочитать и могут поставить галочку, если, например, какую-то определенную тему они желали бы обсудить во время консультации. But our lovely Olena, но вот наша милая Алина, she has just drawn some pictures over the consultation form. Она на форме вопросов просто нарисовала красивые рисуночки. So what does this tell us? О чем это нам говорит? That she's completely fine and she knows everything. Говорит ли нам это о том, что все у нее очень хорошо и она все знает? She can't read or write. Может быть, то, что она не может читать или писать. She doesn't fill in questionnaires. Что она не заполняет, не отвечает на вопросы письменно. Or that she doesn't actually know how to express what's happening to her. А может быть, она просто не знает, как объяснить, что конкретно с ней происходит. And the point of this is that sometimes with a young person, и вот суть этого в том, что иногда с молодым человеком we might have a tool which initially they don't engage with. Мы, возможно, захотим применить какую-то практику, но они не захотят с нами сотрудничать в этом. But that doesn't mean that tool isn't useful. Но по-прежнему это не значит, что вот эта практика, она не является полезной. So what do we do next? И поэтому что же мы делаем дальше? Many of you will be aware of heads or shades. Многие из вас уже будут знать о heads and shades. These are assessment tools that have been developed by doctors. Это являются практики для произведения оценок, и они были созданы докторами. And they're used around the world. И используют эти практики по всему миру. And I would guide on how to communicate with young people in a clinical setting. И они являются как бы гидом для того, чтобы гидом для коммуникации с молодым человеком в клинике. And they're all about using open questions. И они все это основано на том, что именно на использовании открытых вопросов. And so with Elena we can use this technique. Поэтому мы можем попробовать использовать эту технику, воспользоваться этой техникой, этой практикой с Оленой. In partnership with the clinic consultation form. Вместе с формой анкеты. So, how are you? Ну, такие вопросы, как поживаешь? How's life? Как дела твои, как жизнь? I see that you didn't fill in the form. Например, я вижу, что ты не заполнила форму. And that's fine. Forms aren't for everybody. И все в порядке, потому что не все же люди заполняют форму. But how about we have a look at it together? А может, давай посмотрим вместе вот на эту форму. And see what we can find out. И посмотрим, что мы можем узнать. And through going through this process with Olena, и в процессе прохождения этого с Оленой, where we're having an equal conversation, когда у нас происходит разговор на равных, what we find out, что мы узнаем, is that she hates taking her medicine. Узнаем, что она ненавидит принимать свои лекарства. She hates school. Она ненавидит школу. Her grandma's always nagging her. Ее бабушка постоянно ворчит на нее. Telling her that she must take her medicine.
и говорят о том, что она должна брать свои медикаменты, принимать медикаменты. And to get away from all this grandma noise, и чтобы убежать от этих вот ворчаний своей бабушки, she just stays out of the house. Она не идет домой, она находится вне дома. So at this point, what do we do? И поэтому вот в данной моменте, что вот мы делаем? Because we haven't learnt a lot, but we have learnt something. Потому что мы не получили очень много информации, но кое-что мы получили. We know from her blood results that Elena is not taking her medicine. Основываясь на результатах анализа крови, мы знаем, что Елена не принимает медикаменты. From this little bit of information she's told us, we know that there are lots of negative things around this medicine. И из того, что она нам сказала, мы знаем, что очень много негативного ассоциируется с этим медикаментом. It sounds like grandma is maybe struggling to parent Elena. Также все это мы видим, что есть сложности у бабушки в воспитании с Еленой. And we know that Elena is spending a lot of time not at home, which could be a concern. И также мы знаем, что Елена проводит очень много времени вне дома, и это мы должны видеть это как проблематичная ситуация, извините. So the next step is to do a holistic assessment to find out more. И следующий шаг — это провести всестороннюю оценку, чтобы узнать больше информации. In English, we would say we are drilling down. We're drilling a hole into Olena's life to find out more. В Англии мы используем такое изречение, что мы начинаем сверлить, то есть в глубину, то есть чтобы получить больше информации о жизни Елены. But I wouldn't say to Elena, I need to do a holistic assessment now. Но я не скажу Алене это так, вот что, знаешь, мне надо провести всестороннюю оценку сейчас. I would first of all say to her, it must be tough taking medicine every day. Для начала я все равно скажу ей, что ты знаешь, да, это сложно, каждый день принимать медикаменты. Living with grandmas rather than parents there's quite a large age gap difference, and that can be complicated. Опять же, достаточно сложно жить вместе с бабушкой, потому что у вас такая большая разница в возрасте, и это непросто. And no one likes to be told what to do all the time. И никому тоже не нравится, если ему постоянно говорят, что делать. So we're acknowledging that the things that she's feeling are okay to feel. И поэтому мы подтверждаем то, что все чувства, которые она чувствует в данный момент, это нормальные чувства, и что у нее это есть, и иметь эти чувства, это абсолютно нормально. The next thing that I would do, следующее, что я сделала бы, is just say to her, it would be really, you don't seem very happy. Следующее, что я сделала, я сказала ей, ты знаешь, ты не выглядишь очень счастливой. And I'd like to see if there's anything that I can do that will make you feel happier. И я вот хотела бы узнать, может быть, что-то я могу сделать, чтобы сделать тебя более счастливой. But to find out more, I need to ask you more questions. Но для того, чтобы узнать больше, я должна задать тебе больше вопросов. And that to do that, we use something called an assessment. И чтобы вот это узнать, чтобы этого достичь, это сделать, мы должны провести нечто, и мы называем это оценкой. I show her the form. Я ей показываю форму. I say, don't worry, I'm going to write on it, not you. И я ей скажу, не переживай, тебе не надо писать, я буду писать. I explain what would happen, whether we'd have a conversation. И я объясню ей, что случится, что у нас будет разговор. I'd explain that I'd also do a similar thing with grandma. И также поясню ей, что то же самое я проведу с бабушкой. And I would also tell her that everything that she says is confidential. А также ей подчеркну, что все, что она скажет, будет содержаться в полной конфиденциальности. Unless she is going to harm herself. Исключение может быть такой случай, если она есть какие-то основания, что она будет сделать
какой-то ущерб себе или вот что-то суицидальное. She's going to hurt someone else. Или, например, она кого-то другого, кому-то другому сделает больно. Or she tells me that someone is hurting or harming her. Или только тоже в один из случаев, когда конфиденциальность не придерживается, если она говорит, что кто-то ей делает какой-то, то есть ущерб или наносит боль делает. So she agrees to have this conversation with me. То есть она со мной согласна, что она будет участвовать в этом разговоре. And so I'm just going to talk through a little bit about the different areas of the conversation. И теперь я расскажу вот несколько областей, именно на чем основывается этот разговор. On the left-hand side, по левой стороне, you'll see a whole list of questions, and you don't always ask all of those questions. Вы видите целый список вопросов, и вы не всегда задаете эти вопросы. Because sometimes a couple of them will get you the information that you need. Даже иногда ответ на несколько из этих вопросов уже даст ответ на все вопросы. So we ask her questions about her home. Мы задаем вопросы о ее доме. And she tells us that we want to know who she's living with. Из этих вопросов мы хотим узнать, с кем она проживает. Does she feel safe? Чувствует ли она себя там в безопасности? What are the relationships like in the house? Какие отношения между людьми, проживающими в доме? And is she being cared for properly? И присматривают ли, опекуются ей люди, которые с ней проживают, соответственно, правильно. She tells us that it's just her and her grandma. Она рассказывает нам, что это только она и с бабушкой. That she doesn't know where her dad is. Она не знает, где ее папа. There are no pictures of mum in the house. Что нет фотографии ее мамы в доме. And when mum comes up in conversation, grandma always cries. И когда Алена начинает расспрашивать бабушку, бабушка начинает плакать. The picture that Elena gives us is not a house where there's any physical harm. Вот это именно картина, которая вырисовывается из разговоров наших. Видно, что это и дом, где нет никакого физического насилия. But a house where there seems to be a lot of sadness. Но достаточно печальный дом. And this is when we're looking at holistic assessment. Когда мы смотрим уже на целостную оценку, we look at all these different areas because by piecing these all together, we get a proper picture of that child's life. И мы смотрим именно на разные области в жизни ребенка, и чтобы именно создать увидеть эту полную картину. And with the home, it's as important to know what the emotional environment is like as it is to know what the physical environment is like. И когда мы говорим о условиях проживания, домашних условиях, очень важно не только узнать, насколько физические окружение, какого оно есть, но также какое эмоциональное окружение. Now we know things about Olena's health already. Мы знаем о здоровье Алены много. But the questions we ask in a holistic assessment are about what she sees. It's about her views of her own health. Но вопросы, которые мы задаем ей, проводя целостную оценку, именно как она видит это все и как она смотрит на свое здоровье. As these may be different from what the medical records say. Потому что это, возможно, будет отличаться от того, что у нее уже написано в истории здоровья. From this conversation we find out that the tablets are hidden. Из нашего разговора мы узнаем, что она прячет таблетки. And that grandma will bring them out and say it's now tablet time. И бабушка всегда приносит и говорит, вот, время пришло принимать таблетки. And that Elena feels she has no control over her medicine. И Алена чувствует, что она не контролирует ничего, что касается ее медикаментов. She explains that she said, my mum has died, so I will die. So what is the point of taking medicine? А как она объясняет? Она говорит
так, что моя мама умерла, и я тоже умру, тогда зачем же мне принимать, все равно умру, зачем же мне принимать медикаменты? And when we ask Olena about how she found out about her HIV, а когда мы задаем вопрос у Олены, как же она узнала о ее диагнозе ВИЧ, she says that it turns out that although in her medical records it says she was told at the age of 13, оказывается, что есть такое несоответствие определенное, потому что у нее в истории здоровья написано, что когда ей было 13 лет, ее поставили в известность. She tells us that actually she overheard a conversation about her HIV when she was about 11. Но она рассказывает, что она подслушала разговор, где именно говорилось, что о ее заболевании ВИЧ, когда ей было 11. And therefore she sat for 2 years with this information and didn't tell anyone. И 2 года она жила с этой информацией и никому об этом не говорила. And we also know that from around the age of 11, Olena's adherence started to deteriorate. И также мы знаем, что около 11 лет, когда ей было, ее отношение к медикаментам, прием медикаментов стало ухудшаться. But she also says that she doesn't mind coming to the clinic and that the people there can be quite nice. Но она также говорит о том, что она ничего не имеет против ее прихода в клинику и что люди здесь достаточно приятные. So we have a positive here. И вот это положительный здесь момент. And we're getting a much better and deeper picture of Olena's journey with HIV. И у нас мы уже видим картина достаточно глубокая и более ясная понимание, как Олена проходит свой путь с этим заболеванием. And we know for teenagers, for adolescents, their friends and their social circles are extremely important. Также мы знаем, что в подростковом возрасте именно друзья и окружение это особенно важны для подростков. And on the course, we look at what we would expect for development of the different ages of children. И на курсе мы также поясняем, чего мы ожидали в определенном развитии ребенка в определенном возрасте. And at this age, we would expect them to have some very good friendships. Ну, соответственно, в этих годах мы бы ожидали, что у детей развиваются достаточно широкие отношения с друзьями. And people that they're very close to and they share personal things with. То есть люди, с которыми достаточно близко общаются, и с которыми они делятся такой личной информацией. But from this conversation, we find out that Olena hates school. Но из нашего вот этого разговора мы узнаем, что Олена ненавидит школу. That she used to have lots of friends outside in school, but she's fallen out with them all. Что у нее было очень много друзей в школе, но она с ними всеми поссорилась. And then she starts explaining that she spends a lot of time with boys. Также она начинает потом объяснять, что очень много времени она проводит с мальчиками. That sometimes she has sex with them, sometimes she doesn't. Что иногда она занимается сексом с ними, иногда не занимается. She doesn't really care. Ей, в принципе, особенно это не сильно волнует. She doesn't use condoms. Она не использует презервативы. And she says, well, I just don't care. Она, в общем, говорит, что ой, да мне все равно. So from this, we see that she has a very fatalistic approach. И из этого мы видим, что у нее такой достаточно фаталистический подход к этому. She doesn't have a safety net of friends. She doesn't have those friendships that will help her through teenage years. И у нее нет вот этой окружения, окружения безопасного, состоящего из друзей, которые именно в подростковом возрасте создается. Well, we also see that there is a risk of onward infection of HIV. Но также мы видим, что есть риск того, что инфекция она будет распространяться ВИЧ. We know her CD4 count is very low. И мы также знаем, что ее показатели CD4 очень низкий.
and that there are some potential issues here. И что тут очень много потенциальных проблем. And finally, we ask her about her hopes and dreams and a future. И в конце мы спрашиваем у нее о чем она мечтает и что она надеется, каково будущее, в своем будущем. And we do this because it gives us a really good insight into self-esteem. Мы делаем это для того, чтобы это нам очень много говорит о самооценке, Self-worth, о самоценности. and whether young people see a future for themselves. И видит ли молодой человек будущее свое. I'm very aware of time, Я вижу время, я смотрю на время. so I'm going to do the next bit very quickly. И поэтому следующий момент я пройду очень быстро. We need to prioritize issues Нам нужно выделить приоритеты and put together a support plan where we can see what we can offer her, и создать такой план поддержки, чтобы посмотреть, что мы можем ей предложить. and maybe things that other organisations or individuals can do. И может быть, есть вещи, которые, может, какие-то другие специалисты или организации могли бы сделать. I've put her needs into 4 categories. Я ее потребности распределила на 4 категории. We've got issues around her parents. Мы видим, что проблемы с родителями. So some very practical things like creating a memory book about her mum. Такие практические моменты могут быть использованы, что создание такой книги памяти о маме. Speaking to grandma about this and seeing whether we can get some photos and get conversations about mum. Также разговор с бабушкой об этом и просто, возможно, в процессе мы можем какие-то фотографии использовать или что узнать больше о бабушке. Find out what has happened to dad, so at least she has some information. Также узнать, что с отцом случилось, тогда у нее хотя бы будет какая-то информация. There's some practical things with her medicine. Также практические тут советы по поводу ее медикаментов. And working towards self-management. И стремление к тому, чтобы она сама себя обслуживала. And her understanding of how her medicine works. И ее понимание о том, как работают медикаменты. There's some practical things around sexual health. Также практичные подходы касательно сексуальной жизни. So running a session on contraception. То есть рассказать ей, выделить время, чтобы рассказать ей больше о контрацепции. Really importantly, talking about consent. И очень важно говорить о согласии. Because we don't know who these boys are. Потому что мы не знаем, кто эти мальчики. These boys could be men. Может быть, это не мальчики, а мужчины. There could be issues of sexual exploitation. И тогда, возможно, там есть вопросы о сексуальной эксплуатации. So we do need to explore this a lot further with her. Поэтому нам нужно узнать больше, намного от нее по этой теме. And then overarching all of this is the emotional support. И тоже самое, одно из очень важных моментов — это эмоциональная поддержка. Bereavement counselling. Поддержка ее в связи с тем, что она утратила близких людей. Really exploring that experience of how she learned about HIV and how she felt for those 2 years. Именно углубление углубленный разговор о том, что вот когда возвращение к тому моменту, когда она узнала, что она заражена ВИЧ, и как она жила вот эти 2 года. And then using motivational interviewing to explore her adherence. И тогда использование мотивационного интервьюирования, чтобы узнать о ее приверженности. So just want to remind you about motivational interviewing. Я хотела просто напомнить вам о приемах мотивационного интервьюирования. And how we would use this process with Olena. И как бы мы этот процесс использовали с Оленой. So the pre-contemplation stage is that we just keep her coming to appointments. На стадии намерения мы поддержали бы только то, что она приходит к нам на визиты. At the contemplation stage, на стадии намерений, we don't rush her, we praise her. Мы никогда ее не
Мы ее только поддерживаем положительно, мы никогда ее не подталкиваем. It's great that you're thinking about taking medicine. We're not going to put you on it straight away. То есть это говорит о том, что да, великолепно, что ты вот думаешь о том, что да, вот, принимать медикаменты это хорошо, но мы не будем этого делать вот сейчас прям. Let's talk to grandma about the way it's stored in the house, who controls the medicine. Поговорить с бабушкой о том, где вот содержатся эти медикаменты в доме и кто их выдает. Get grandma to agree a time scale where she will start to let go of the control of the medicine and let Elena take control of it. И говорить с бабушкой о том, как именно в жизни воплотить тот момент, что как постепенно бабушка уже отдаст вот эти вот права на выдачу медикаментов постепенно Олене. And then with the preparation, и теперь, когда уже приходит решение, just really exploring with her, why now? What's changed now? На стадии решения узнать, что же сейчас изменилось. That makes her want to take the medicine. Почему вот именно сейчас она хочет принимать медикаменты. Think about the things that didn't help her take the medicine in the past. Поговорить о том, что именно ей мешало принимать медикаменты в прошлом. And consider what might help in the future. И подумать, а что же может быть помогать в будущем. And what things might go wrong. И что может быть, а если вот что-то не пойдет, будут какие-то проблемы, а что же тогда? That make her want to stop taking the medicine. Возможно, из-за каких-то проблем она опять же не захочет принимать медикаменты. And what she will do then? И что тогда она будет делать? And then we go into action. И тогда мы уже приходим к стадии действия. We put all these things that we've contemplated and prepared. Мы уже into action. Все моменты, о которых мы говорили и поддерживали в стадиях преднамерения, намерения, мы уже решения воплощаем в действие. Put them into a support plan. И создаем план поддержки. And then with maintenance, which is the hardest part, we implement that support plan. И в стадии поддержки мы уже вводим в жизнь этот план поддержки. If after 6 months she stops taking the medicine, если после 6 месяцев она перестает принимать медикаменты, we say this isn't a failure. Мы говорим, что нет, это не провал. You're a human being. Что ты человек. We all do things that aren't. No, that's maybe the wrong. Многие раз делают какие-то вещи, которые не идут по плану. But what have we learned? We can always learn from things. Мы всегда, чему мы можем научиться из этой ситуации, потому что мы всегда чему-то можем научиться. And you did so brilliantly for 6 months. Посмотри, потому что 6 месяцев, видишь, как великолепно ты все это делал. That I know that when you decide again to take your medicine, you'll do that brilliantly again. Я знаю, что когда опять ты решишь вернуться и принимать медикаменты, у тебя будет опять, ты все это будешь делать очень здорово. The case I've given you is hugely complicated. Вот этот конкретный пример, который я вам сейчас привела, он очень-очень сложный. And I can't really do it justice in this short amount of time. И вот в очень короткое время я не могу очень глубоко в эту ситуацию. But I know that many of the cases that you face on a day-to-day basis are this complicated. Но я знаю, что каждый день вы сталкиваетесь с ситуациями, которые не менее сложные, чем это. And we can use these tools to try to get better outcomes for the children. И мы можем использовать вот эти именно методы, чтобы постараться достичь лучших результатов для детей. But there is no magic wand, there is no magic answer. К сожалению, нет у нас волшебной палочки или какого-то волшебного ответа. So just to conclude, и теперь уже подводя итоги, these tools help us ensure that the child is fully participating in their health. Эти все инструменты нам помогают убедиться в том, что ребенок полностью находится, сам включен в свое здоровье, в план здоровья. Sometimes we use one, sometimes we might use all of them. Иногда мы используем только один метод, иногда мы должны использовать все. And we also need to keep revisiting. И мы должны постоянно возвращаться назад, чтобы проверить,
как работает. Because things change in everyone's lives. Потому что жизнь наша меняется. Sometimes for the better, sometimes for the worse. Иногда в лучшую сторону, иногда нет. And our lives impact on the way we engage with our own health. И наша жизнь, она влияет на то, как мы смотрим на свое здоровье. And finally, we just like to say thank you for coming. И в конце мы хотели вас поблагодарить за то, что вы пришли. And we see there's a lot of questions. И мы видели большое, огромное количество и комментариев, и вопросов. The questions already. There's loads of them coming up. That hasn't got the videos. Okay. Some of them were comments earlier. So they say that there is no video. Someone said video. Yeah, this time's been messaging about that, but I said next time we'll do video. Someone has no sound. Okay. Someone has sound. So you got a thank you there. Greetings. So someone went again, so tried again, but there was no Okay, this is all practical, sound. practical, yeah. So someone said that I'm going to just be reading the presentation. Okay. Is it worth just sending a message saying, do you want to resend a question now? Because if there's loads to go through. Yeah. You say if anyone has a question, would they like to write it down now? Если у кого-то вопросы, вы могли бы вот сейчас написать эти вопросы. So there was a few questions. Okay. There were a few questions. So while I was translating, I saw a few questions there. Oh, sorry. God, I should let you just do this. So it's not a question actually, just a comment. Why don't we ask them to resend a question now? Go on. I hope the answer. So again, it's a comment that from my practice. I know that when the child has low self-esteem, just in this case, when in a family environment, no one talked to him about his illness. Sorry, I didn't even mean to do that. Somebody with very good English. Sometimes the patient they think that the doctors don't understand them because the doctors are not HIV infected themselves, and that's why. Oh God, какие именно материалы будут присланы? They're asking what kind of materials you're going to send them. What are you going to send? Send those 4 tools, couldn't we? Mm-hmm. So we, there was a question in the chat facility about what resources we can send. Вопрос о том, какие материалы мы можем прислать. So those 4 tools that were identified at the end of the first section. Эти 4 практических метода, о которых мы говорили в конце первой сессии. We will, the slides up now, we will send you Russian translated versions of these documents so they can be disseminated to everybody in the webinar. Вы видите вот этот слайд, он на экране, и мы вам в переводе уже на русский язык пришлем эти документы. So thank you very much. It's very interested. The webinar was very interested. When are you planning to have a next? Сейчас посмотрят календарь. 27th. Февраля. Yes. Yeah. Следующее планируется на 27 февраля. No, that's English time, same time. В то же самое время. 1 p.m. Это Ukraine. В Украине будет час дня.
If they'd like to suggest a topic, we're really happy to cover any topics which they think would be useful. Может быть, у вас есть какие-то темы, которые бы вам очень важно было бы рассмотреть, и вы могли бы прислать ваши предложения, и мы тогда пересмотрим, и мы очень бы хотели вот именно что вас интересует, об этом поговорить. And also, if they have any complex cases, we're also happy to spend the webinar looking at a real complex case. И также, если у вас есть какие-то сложные ситуации, именно вот сложные пациенты, и мы тоже очень с удовольствием именно проработаем такой вот случай, разберем его на вебинаре. But we would need the complex case sent to us before. Но для этого нам нужно, чтобы вы, если вы прислали бы вот такое описание сложного случая. Yeah, exactly what she says. Now, so the gentleman offers that someone would actually offer the complex case. Mm-hmm. So someone actually offering that and then asking to send it to the to Ruslan. Yeah. Should we ask the group? Would people like to agree on that as a focus for the next one? I mean, we could do that and something else, but at least then we know. Yeah. Shall we? Mm-hmm. It's not just one person wanting it, but. Shall we agree for the next webinar that at least half the webinar will be focused on working through a complex case? Would people like to just say if they agree that's a good idea and we can plan for that? Что касательно конкретного случая, разбора конкретного случая, согласны ли большинство, что да, вот это будет хорошее такой вебинар делать вот именно по этому вопросу. Подтвердите, пожалуйста, если вы согласны, чтобы следующий вебинар был для рассмотрения следующего сложного случая, извините. Да. Согласна. Да. Yes, okay. Конечно, of course it will be very useful. Okay. So if you have a complex case, could you in the next week send it to Ruslan, please? Если у вас есть вот такое именно сложное какое-то пациент, вы могли бы в течение вот этой so next week, yeah? Within a week's time. То есть в течение недели прислать Руслану вот эту информацию. Будьте добры. And send as much detail as possible. И тогда как можно больше вот именно таких мелочей, деталей, это, чтобы было описано. Спасибо. And we'll approach the case from a multidisciplinary perspective. И тогда мы рассмотрим этот конкретный случай уже с многосторонним подходом. Спасибо. До свидания. Yeah? Yes. Okay, thank you everybody. Thank you for joining. Спасибо вам большое всем, что вы участвовали. Спасибо. Спасибо. Yeah. Just wait and see if there's anyone. So, goodbye and looking forward to see you.